песня приветственная. Ею вообще-то встречали сватов, но так как она приветствует всех гостей, то мы решили ее спеть и сегодня. Рассказывает она о том, что у нас все хорошо, а самое главное наше украшение – это мужики. Глаза у них синие, как пятирублевые бумажки, имеется в виду, конечно, дореволюционные купюры. Щеки у них красные, как 100-рублевые, и все у них в порядке, и все у них на месте, потому что они сделаны финской мамой. Терве-ку! Ну и следующая, последняя наша песня – это частушки, так называемые частушки под язык. Когда не было в деревне музыкального инструмента, девушки изображали себя балалайки, ну или гармошку, и дразнили парней. Ah!